Ой, ну что, спокойной ночи. Давай, я уже тоже спать. Понял? Вот дела. Ну-ка просыпайся. Ой, как же сладко мне спалось. А ты чего, уже проснулся, да? Ага. Сразу после того, как ты уснула. Ты же храпишь, как слон! Ну, слоны не храпят, между прочим. Даже слоны не храпят, а ты храпишь! Ну и я! Ну что за бред, а? Если не бред. Основными причинами храпа являются патология носоглотки, лишний вес и ожирение, нарушения в эндокринной системе, а также вредные привычки. Существуют еще особенности строения мягкого неба. Да? Существует 5 типов строения мягкого неба, и один из самых, будем говорить, храпящих типов – это парусный тип строения. Так, но если причина моего храпа в слабости мышечного аппарата мягкого неба, то нехитрые упражнения должны все исправить. Ну, по крайней мере, так в интернете пишут. Например, может помочь свист. Каждый раз, вдыхая воздух, нужно насвистывать какую-нибудь мелодию. 20-30 минут в день для этого будет вполне достаточно. Повторение звука «и» также способствует избавлению от ночного недуга. Ежедневно 30-40 раз нужно с усилием повторять звук «и». Такое упражнение тренирует мышцы стенок глотки и язычка. А еще можно петь. Говорят, что пение отлично тренирует мышцы мягкого неба. И вот так надо делать целый месяц, чтобы помогло. Не, это слишком долго. Надо придумать что-нибудь другое. Например, воспользоваться лекарственными средствами. Ополаскиватели, спреи и капли на масляной основе применяются для устранения сухости слизистой оболочки дыхательных путей, першения и дискомфорта в горле. Некоторые из них содержат вещества, тонизирующие мышцы мягкого неба и глотки. А вот такие полоски работают механически. Они раздвигают крылья носа, расширяя носовые ходы и восстанавливают дыхание через нос. Сегодня на рынке существует множество средств от храпа, но все они предназначены для того, чтобы облегчить дыхание во время ночного сна. Для каждого человека подбирается индивидуальная программа лечения, поэтому прежде чем приобрести какой-то определенный препарат, нужно проконсультироваться с лор-врачом. Доктор, я храплю, сильно храплю, прям как слон. Что делать, а? Конечно, необходимо выполнить эндоскопический осмотр, как вам, как пациентке, да, полости носа и носоглотки, для того, чтобы определить, есть ли там проблема, которая могла бы способствовать поддержанию храпа. Если этого нет, то необходима компьютерная или магниторезонансная томография. Ну а затем уже определиться в виде операции, которую можно выполнить. Хотя эти операции, они по времени краткосрочные, от 3 до 5 минут. Ну что, спокойной ночи. Ага, хотелось бы надеяться. Так, я не поняла. Это я-то храплю, как слон. Ничего, и тебя вылечим. Ну что сказать, вот такая вот семья слонов-храпунов, балерины и жирной по рубрике.